Потапенко. В исполнении Евгения мы с вами услышим Петр Хаджиев, этюд ре мажор, и в обработке Юлии Бобби украинская народная песня «Ехал казак за Дунай». Концертмейстер Василькина Мария Олеговна, класс преподавателя Добрынина Вероники Георгиевны. Анна Аламурадовна Силханова. Прошу пардон. Женя у нас ученица 4 класса. Я очень люблю. Видите? Значит, вернемся в 3.